всех с победой. Но что касается игры, наверное, первый тайм мы выполнили то, что и планировали. То, что видели, верил вашей команды. Довольно-таки хорошая команда. Довольно-таки подобранные хорошие футболисты, исполнители. Вот. Ну, закрыли сильные стороны, забили свои мячи. Первый тайм оставил довольно-таки положительные от действий футболиста нашей команды. Да, где-то не было контроля мяча, да, мы играли на выезде, вот, это наложило свой отпечаток. Что касается второго тайма, то, наверное, все-таки, как бы мы в перерыве не предупреждали ребят о том, что нужно, мы ну, свои линии нужно э, до конца дорабатывать, э, но, наверное, все-таки им сложно было наступить на себя. Поэтому второй тайм отдали полностью инициатива, плюс э, выпустили второго нападающего «Колос», э, вот, и где уже э, довольно-таки много вертикальных передач э, верховых было в нашу сторону, было много борьбы. Вот, э, ну, второй тайм как бы, оставляет желать лучшего в нашем исполнении. Целенаправленно мы ни в коем случае не отдавали э, игру, вот, э, не отдавали э, преимущества. Просто почерк вашей команды характеризует прежде всего контроль мяча. Вот. Очень хорошая середина поля, где футболисты могут работать с мячом. Вот наша задача была это прежде всего уделить внимание этим футболистам, чтобы они не начинали атаку. Вот. Это сработало. Ну, мы до всех, без исключения игроков нашей команды рассчитываем. И очень мало времени было для того, чтобы понять наши требования. Вот каждый день они прибавляют, каждый день они добавляют. Вот плюс у нас есть конкуренция. Вот поэтому уход Жени за Дой... Но мы усилились достаточно квалифицированными футболистами. Вот, и поэтому такой сильной проблемы не ощущаем в средней зоне. Да, Женя не хватает. У Жени есть свои сильные стороны, свои сильные качества. Вот, но стараемся перекрывать теми футболистами, которые есть у нас на мяч. Если вы внимательно смотрите, то мы, ну, наверное, большую часть игр, которые провели, играем с двумя игроками линии атаки. Вот. Но у них есть свои, свои обязанности и при обороне. И я уже говорил, то, что наши принципы мы все равно должны... Наверное, это принципы современного футбола. Мы должны всей командой атаковать, всей командой обороняться. Поэтому на подачи, да, это наши, наши наработки. Наше руководство в лице Александра Матвеевича амбициозное, вот, и поэтому всегда ставят только максимальные задачи. Поэтому перед нами стоят максимальные задачи, и руководство поставило, и мы внутри коллектива.